Ты не то чтобы огрубела, просто стала совсем другая. Допиваешь виски и сразу же просишь счет. Режет ухо его, я скучаю, милая, дорогая. Тут же ловишь себя на мысли, что не ёкает, не влечет. Не окрыляет, не дает ощущения, будто паришь над городом, словно над головой волшебный нимб. Оказалось, он вовсе не ангел-хранитель, не бог, не Кришна, а обыкновеннейший человек и вполне себе заменим. Тот, кому была привязана крепкими нитями, с томным взглядом, губами со вкусом сидра, вдруг признается в огромной любви к тебе. А тебе и ответить нечего, кроме сдержанного «спасибо». Ты не то чтобы очерствела, просто научилась. Отменять встречи, слать надолго, не внимать мольбе. Оборвать связи, удалять номера, пить вино и чивос. Говорить «мой хороший, прости, дело не в тебе». Не то чтобы стала стервой, разве что слегка цинично. Сердце превратилось в безжизненный монолит. Просто все тебе одинаково безразлично. И при мысли о нем ничего не трепещет, не ёкает, не болит. Всякому, кто влюблен в тебя, говоришь «вот же смешной дурак», усмешкой давя приступающий дикий хохот. Просто больше ты никого не любишь так, чтоб после его ухода хотелось сдохнуть. Теперь ты тоже бросаешь трубки тех, кто приходит тебе в немилость. Он вернется в первых числах морозного февраля. Выдаст недоуменное «как же ты изменилась?» Ты ответишь «мальчик мой, мне попались хорошие учителя».